В этом видео вы узнаете, как быстро избавиться от кашля, простуды, бронхита. Поэтому досматривайте видео до конца. Бресис от компании NSP уменьшает кашель и першение в горле при простуде и бронхите. Способствует нормализации работы дыхательной системы, восстанавливает функцию бронхиального дерева, освобождая дыхательные пути от слизи. Обладает противовоспалительным и спазмолитическим действием. Бресис переводится как легкость дыхания. Это комплекс растений, помогающий нормализовать работу дыхательной системы и облегчить состояние при респираторных заболеваниях. Сочетание трав способствует разжижению и выведению мокроты, а также защите слизистых оболочек дыхательных путей, снижению воспалительного процесса. Содержит хрен, обладает отхаркивающим, противовоспалительным, антимикробным и болеутоляющим действием. Содержит коровяк обыкновенный, который оказывает сильное очищающее, отхаркивающее, противовоспалительное и ранозаживляющее действие. Снимает спазмы гладкой мускулатуры, что важно при астме и одышке. Обладает антивирусной активностью против вируса герпеса и гриппа. Содержит пажитник сенной, который оказывает противовоспалительное и болеутоляющее действие. Также оказывает седативное и спазмолитическое действие. Стимулирует секрецию. Способствует также снижению холестерина и нормализации углеводного обмена при сахарном диабете. Содержит фенхель обыкновенный, который обладает спазмолитическим и отхаркивающим действием. Расширяет коронарные и периферические сосуды. Содержит пасконник, который обладает противовоспалительным, спазмолитическим и успокаивающим действием. Его используют при заболеваниях легких и верхних дыхательных путей, как освежающее дыхание и болеутоляющее средство. Стимулирует активность макрофагов, что определяет его антибактериальные свойства. Ставь лайк, подпишись, переходи по ссылке в профиле, чтобы записаться на бесплатную консультацию и оформить дисконт и заказ.